Ну и как ты сладить будешь? А, киса? Нравится по крышам, да, лазить, киса? Очень здорово. Только вот туда лазить не надо, пожалуйста. Ты будешь слазить, а, кисонька? Кисонька-мурысонька, будешь слазить, нет? Кисуля, давай слазь. Куся. Ну, киса, блин, заставляешь меня лазить по крышам? Ты что, думаешь, я кот, что ли? Ну, киса, и как тебя теперь скидывать, что ли, отсюда? Я, конечно, понимаю, что тут классно. Все видно. Офигенно. Поворчи мне, поворчи еще, ага. Поворчи мне, поворчи еще, ага. Поворчи, поворчи. Покоритель крыш. Сейчас лазить будем. Да. Смотри, все как на ладони. Дай-ка я тебя поймаю, а то ты меня опять обманешь. Вот так вот, вот, так вот, блин, обманула. Сейчас я за ней вниз, а она опять наверх. Венза, ты бы хоть помогла мне немножко. Негодует кот. Не хочет слазить. Хочет тут жить. Кисуль. Не, ну это не кот. Это какой-то издеватель. Она вниз, я за ней. Она наверх опять. Хитрая. Ну не надо только на другую крышу перебираться, ладно, кис? На то я за тобой точно не полезу. Я понимаю, что очень классно. Все видно хорошо и интересно все так. Мы тут на крыше сидим. Веня решила построить забор, чтобы киса больше не сбегала. Да, Веня? Все. Матрасик, кстати, совсем не страшный уже больше. Очень даже удобный. Да? Под пледиком хорошо, тепло.
смешные. Что там иголочки? Иголочки. Что, Веня, вот так вот удобно на лапу как-то скрючившись лежать? Лапа беспокойная, спать не дает. Смешная. Что она там все у тебя? Лапа спать не дает. Кисонька, он спит. Там Буся решила свободу Вене. И утащил ее на мордник. Что? Сожрать на мордник? Удумала. Кошка. Может, она померить хочет? Примерить не хочешь? Нет, нет, нет. Хочу съесть, чтобы Веня. Нет, намордник не засовывали. Говорят, в наморднике надо леопарду гулять. Ну, убери, пусть мать. Что это такое? Засада маза. Как это вообще? Даже люди извращенцы. Надевают на животных какие-то вообще штуки непонятные. Кто с Венчикой заигрывает? Они провожают последний осенний теплый денек. Завтра уже максимальная температура 8 градусов, а ночью минус. Так что радуемся травке. Скоро все завянет и снегом все запорошит. И все кончится. Лафа. Пошла Чуня драконить. Нет. Жучка. Ой, наруби, пожалуйста, дров. Вся твоя помощь. Спасибо большое. Деловые. Куда деваться?